Ви додому прийшли? Ні, ну в чому справа? Хто ви? Чого ви сюди прийшли? По наряду. По якому наряду? Ну так ідіть поручайтесь сюди, Чого ви прийшли? Як що Так, хлопці, давайте виходьте. Давайте. Я вас сюди не кликав. забирайте свої монтіровки і шурухи. Водоканало так і приїдете додому і скажете. Просто, просто собі, не так, треба, просто не спокійно мені нічого робити. Я ще, вже а підключав. А ви не заварите через мій труп. Ну так що ж Та приїде міліція. Та ніхто не приїде. Приїде міліція і разом з вами і поїде. Що міліція? Хто вони такі тут? Ну так і все хлопці, давайте а до зроби. Я спокійно собі зробив. Ви вже відрізали мені воду. Ви як окупанти? Ну, так, я не знала, так ви окупанти. Дивіться, я не знаю. що ви зробили. ви окупанти відрізали мені воду. Я її включив. що ви ще хочете? Я знаю. Все, які питання? Ми, ми зробити, не треба, ви нічого ще не ще зробите. Ви вже все. зробили все. Я ви буде? Я покупав. Я розумію, що, що ви живете? окупанти. Ну, ти я до вас додому приходив, відрізав щось. Я понимаю. Все, хлопці, які питання. Розумію, це зробити. робота окупація, Ви над людьми знущаєтесь. Яка це робота? Я прийду до тебе додому і вимкну тобі воду. Скажу, мені сказали, бо Для мені ти гроші ти платять. Мені. Все рівно, що вам сказали? Я кажу, що ви займаєтесь окупацією, хлопці. Ви такі самі люди, як і я. Я до вас додому не приходив. Будь ласка, їдьте собі, все, скажіть, мене не пустили. Все, вас не пустили. Дзвоніть, куди ви хочете дзвонити? Поліцію, СБУ, куди ще? Давайте, хлопці, щоб собака не гавкала, щоб ми не сварилися, будь ласка. Добре? Не, ну так треба, ти знаєш. Кому не треба, то й не робить. Заставляють, требують. Не, не можуть тебе заставити нічого робити Заставляю. проти твоєї волі. Так. Та яким чином? Увольняйся туди, не став... Увольняйся, так а що ти, ти не хочеш звільнятися, так, хочеш приходити і відрізати воду людям. Ти що її давав сюди? Ну ти її що давав сюди, ну реально, ти її сюди давав. Я до тебе приходив додому, я завтра прийду до тебе вимкну світло, скажу, бо мені сказали. Та мені не треба нічого вирішувати, я на них зверху клав, кладу і буду класти, так і мені перекажи. Ви такі самі люди, як і я, що ви хочете від мене? Ну які питання, ви кажете мені нам наряд? Який наряд? Мені наряд завтра дадуть прийти тебе домой, блядь, і застрелити, тому що мені за тебе заплатили бабки. Я скажу, извини, братан, мені заплатили за тебе. Нормально буде? Ти що мені скажеш? Ну добре тоді хуярь мене, да, блядь, раз тобі заплатили. Ну так виходить? Ну я, ну як виходить? Да мені не треба нічого вирішувати, мені ще похую з ким що вирішувати. Я вас попросив хлопці піти. Будь ласка, підіть. Я ж по-людськи з вами. Хто надав наряд? Хай він, блядь, приїде сюди, блядь, і відріже, блядь цю воду. Хай він приїде, відріже той, хто надав наряд. Хуй він сюди приїде? Там ще козли отпущення це ви. Ну, так а що, якщо ти не спориш зі мною, що ж ти тоді хочеш, я ж тобі не примушую щось робити проти твоєї волі. Пацани, виїжджайте, тому що я зараз поріжу, блядь, всі колеса вам, блядь. Що воно вам треба, ви будете за свої гроші робити. Треба воно вам? Не треба. ну, Я ж до вас додому не приїжджав, вам не погрожував, воду відключить, світло чи ще щось, Що це за хуйня, блядь? Ти ти в той раз теж приходив, тут розказував басню. Ну так що я не пам'ятаю? Я чувак. Я теж можу знайти, де ти живеш. Ти живеш в цьому місті, де і я, і прийти до тебе додому, відрізати тобі світло і воду. І сказати, мені сказали. Чому ти сказав, а ми офіційний Та який офіціально, хто вони такі до мене? Вони хто Та такі? То, але... Ну так вони тут ніхто, ну, так ти виконуєш наказ, блядь, хоч хуя, блядь. Який тобі сказав щось зробити, а ти навіть навіть не знаєш, блядь, чого, тому що він написав, блядь. Знать будуть всі, я знімаю в мене прямий ефір, блядь. Де ти, блядь, працюєш, блядь? де він працює, блядь, де цей хлопець працює, де цей працює. Усіх у вас є діти, жінки і батьки, блядь. Вам ніху єлать, а люди дивляться, що ти робиш, блядь. І твої діти будуть дивитися, блядь, і батьки, і хто в тебе є, родич. Ти приїхав до мене додому, у вимкнути мені воду. Ти що, з дорічі шо? Я я А куди ти приїхав? Ти... Я тебе кликав, просив. Особ... Ах, як це Та при та нахуй мені той водоканал, хто вони такі? Та мені не треба з ними вирішувати, Це ти йди вирішуй з ними, блядь, а не я. Я чому должен з ними вирішувати? Я чому повинен з ними вирішивать? ти мені можеш сказати? Виключайте воду отдельно квартиру. Так а що правильно? Я уже в прошлый раз говорил правильно, что я не говорила себе или шо. Не Послушайте, да, да, да. Ну, не у, вас не людям, у вас есть вопросы к каким-то людям, а ко всем остальным. Там да, дети наверху да. живут, бля, внизу люди живут, бля. Тут, тут, вам это, да, все да все вам все насрать, вон. бля, пацаны. Вам насрать вы в прошлый раз отрезали воду, вам было похуй, у них дете сверху полгода, полгода, бля, детю. Ну что ты стоишь, нет, машешь ты головой? Ну что ты машешь? Я не, я не знаю, ты можешь сделать, не развернуться не и уехать. Я уеду, ну не так не и разрушу, все. Не да, не нет. Решу. Тебе зачем это? Ты не делай этого. С тебя спрос за то, что делаешь конкретно ты. И ты отвечаешь за то, что делаешь да. только ты. А, нет, нет, больше больше, нет, спросят, больше никто не вот. отвечает вот. за твои вот поступки. Спросили, так, вот иди и скажи. Вот иди им так и скажи. Ну. Они мне, мне, так что мне? Я тебе уже только что объяснял, если мне дадут деньги, тебя прибить, блядь. Прибью, ты согласен? А я не прибью, потому что я человек, блядь, и за деньги никого не собираюсь прибивать, тебе понятно? Потому что деньги это нихуя, это бумажки. Ты считаешь, что ты должен получить зарплату? Потому что тебе похуй, тебе нужна зарплата. А тебе похуй, да как это есть возможность, ты вообще ты, ты понимаешь, что ты делаешь? Ты людей отрезаешь от жизни обеспечения важного я продукта, я вода. Так, так ну так если мне не надо никому объяснять, ты приехал. Вот я с тобой разговариваю. как дали... ты рабочий, ты слышишь, как мне ты рабочий, Киллер тоже рабочий. Что ну так правильно? шо, так руку руку шо ну так правильно? Потому, руку? Руку? потому что он ебется в душу за деньги. Да не ебется в душу, бессовестный, бьет, блядь. Он, блядь, он, блядь. Потому что ему похуй кого валить. Так и тебе похуй кому резать воду. Ты пришел, ты пришел и говоришь, мне наряд выписали. Что тебе наряд выписали? Кто тебе, блядь, выписал? Частная твоя структура, кое имеет отношение вообще к людям? Никакого ты работаешь не государственное, название государств, правильно. название государственное, а она частная. частная ну, какое они отношение они... она имеет к людям? Они не, к людям они, к сетям. они не имеют никакого отношения к сетям. Правильно. Они эти сети где взяли? Они имели... Где они? Они да. не. Так ты разберись, они имеют отношение правильно. или нет. Я, ты ну, так ты же пришел от них. Что правильно. правильно? Ну что правильно. правильно? Ну что правильно. правильно? То, что ты от них пришел, это правильно. Что правильно? Я говорю, выезжайте, пацаны. Уедем, Вы давайте, выезжайте, хорошо? Сейчас я сейчас иду за шилом, говорю, выезжайте. Разъем, разъем. Да жди, кого хочешь, ты потом будешь ее выталкивать. Я говорю, я иду за шилом. Ну так сейчас посмотришь, ты что мне хочешь, блядь, напал. Я тебе говорю, не полюдь, нет, не оплачу, блядь, не оплачу. Я, я тебе отвечаю за свои слова, что Потому я плачу. Да я мне срать на тот водоканал, блядь. он ко ты мне ты каким думаешь, дел. Плоти. Да, пишут, я платят. Это ты так думаешь? Я ж тебе еще раз говорю, это так думаешь ты. А на самом деле все совсем по-другому. Пидоры, бля. Ты шо, блядь, сука, ебланы, блядь. Так, пацаны, вы выезжаете отсюда или нет? Выезжайте, выезжайте, просьба. Машина рабочая, я понимаю, вы на ней сюда приехали, вам ехать. Вы выезжаете? Я говорю, вы выезжаете? Я говорю, вы выезжаете или нет? Выезжай, уже заводи машину. Машину заводи, говорю, уже. Вот, видишь, бля, я сейчас буду тебе колесо спускать. А, слушай, ты мне будешь говорить делать или не делать, я что не знаю, что мне делать Чтоб в следующий раз, блядь, не ездили больше Сука, сейчас возьму другой нож бы этот хуёвый Не делайте, блядь, я вас же попросил по-людски выезжать отсюда, нема. Заебали уже Пидоры. Блять, не могу, сука, колеса порезать, надо ножку, это нормально. Кому? Мне, блядь, кому, блядь. Да хорошо, нахуй, заебали они уже, нахуй, блядь. Эти, сука, кони, блядь. Сука, ездят, нахуй, везде, блядь. Давайте, хлопці, сідайте, їдьте додому. Ти, що Я ти все ти? розумію, блядь, Я така людина, як і ви, блядь. Я так так ви думайте, що ви робите, блядь, головою ти, не сваку. Не, не треба думати грошима, блядь, і зарплатою. Блядь, блядь, на... блядь, блядь. тебе совість є. Є в тебе. Де вона? Що ти мені тут розказуєш? Ти вже раз прийшов відрізав, я її включив. Чувак, я знайду, де ти живеш, прийду до тебе Ви, додому. І відріжу тобі, блядь. І що ти мені скажеш? блядь? Ви, ти, ти, ти знаєш, город. Який цілий город! Який город! О, який город? Город який. Ти я кажу до тебе додому хтось приходив, блядь. Ви, додому в, до тебе в, хтось приходив. Хто? Я да, до я тебе приходив, чого ти прийшов мені тут ми? світло я виключати? Прийдешь, ти чого прийшов сюда? Ну я что не просто за торговлю? Понаряду, давайте по, не по наряду, по наряду блядь. А куди ти, ти прийшов? Ти що тут живеш? Ти тут живеш? Здесь Які нахуй сети водоканали? Но... Якого водоканала? Водоканала Хто є? такий блядь, водоканал? Часна... Яко? Часна контора? Пиздуйте в на контору, де їхні труби і там робіть їх, блядь. А це їхні труби не Та були... це не їхні. Вони що їх клали? Де документи, блядь? Що вони документи? Де вони їхні? Покажи мені, блядь. Ти бачив документи, коли ти блядь, справився на роботу, блядь, до них і вони тобі казали, що це їхні труби. Ти бачив їх? Ти особисто бачив документи? А що ти прийшов і кажеш це їхні? Це вони тобі сказали. Ну так і що? А ти мені розкажеш, що це їхні, блядь. бля? Що, ти здаєш, що ти... Начинаєш, ти... не даєш, блядь? Нічого, я щось не розумію, блядь. це я не даю, блядь. виходьте, блядь, над людьми літніми, блядь там знущаєтесь, блядь. Та не не знущаєтесь. Ну як ви не знущаєтесь, блядь? Не не а як ким? ти собі міг дозволити взагалі виключити воду? І вам по хую, кому ви виключили, блядь. Вам, ну, по, вам по хую, кому ви виключили воду? воду блядь. А якого хуя ти виключаєш? Що тобі дозвіл давав, не блядь? блядь? Тебе що люди просили, блядь? А що мені ділять нас, В То смислі, ти в мене питаєш, та? що тобі робити? Наша а чого ти в мене питаєш? А в тебе робота така. Так ти за себе відповідає, Я не ви за ви другу. Дай Все, дай. тебе інше не повинно ти стосуватися. Нам не дав, зараз ми до... Я вам Я не, не дав. дав. От докладіть, бля, що вам Я люди не дають. Бля. Живе, Хай живе, приїде той, блядь, хто дав наряд. Чого він, він не, не приїде? Хуй приїде. А хуй приїде? Ну що такі віслюки, як ти є, блядь, які будуть іти класти свою башку за гроші, бо йому зарплату, блядь, платять. А что тебе платят? А что ты пришел тебе? Ты скажешь, блядь, я працюю, бо не платят гроши, блядь. Мусора тоже так, блядь, говорят, что нам, блядь, мы, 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 на работе, мы на зарплате, блядь. Слушай, а ты завтра с работы уйдешь, блядь. А ты будешь жить здесь, в этом городе. А тот пидорас, который тебя заставил, ему похую на тебя. Я знаю, в кабинетах сидят. Конечно, блядь. Так вы тем более, блядь, а вы все равно сознательно ходите и делаете. И ты говоришь, а что я срублю? блядь? Ну як це що я зроблю? Ти нічого не можеш зробити проти своєї волі, блядь. Та тільки ти вирішуєш, блядь, будеш ти робити чи ні. Окрім тебе, ніхто не вирішує. Я не робити, казати, що Я я не не піду. От ти не Та, Та не зробити. треба мені казати, ти собі скажи, мені не треба казати. Не я ж тебе посилаю. Це твоя справа, блядь. Ти що, один без роботи чи що? Ну тобі, звісно, робота важливіша. блядь, тобі ж по що тут люди живуть. Правильно? Тобі робота, а що тобі, блядь, люди? Для тебе люди не люди, тобі треба робота. Тобі важлива твоя робота. А не люди. Тоб... Так а я ж кажу, я люблю, тобі важлива бо... твоя так, робота. Так, ти так, ж думаєш, що ти так, один так, на роботі. Так, я об'ясняю, ти ще, блядь, сюди прийшов, коли тебе хтось звав. Хто тебе сюди звав? Та не можете, ви сюди заходити взагалі, розумієш, взагалі, як без не дозволу не людей? Не так може? як можеш, тільки ні. Ти що не розумієш і що? Це неправда. В чому? можемо, не можемо в заходити. А я тебе пускав сюди. Питання, я тебе кликав? Ну ти прийшов, я тут живу, якого хуя ти сюди прийшов? Чого ти сюди прийшов? Я тебе кликав. Я, ну как при чем? А ч, блядь, что мне брать палку, приздать тебе, блядь, чешу? Так я тебе пытаюсь, я тебе клыкал? Нет. Я до тебе не прийшов. А куди ти блядь, прийшов воду виключати? блядь? Ти, ти води, я хуй клав на твій водоканал, це не їхні труби, блядь, пиздуй давай, звідси. давай пиздуй, слыш ти, блядь, ти не мені, блядь, кажи, щоб я їм розказував. Ти сюди прийшов, я тобі кажу, слухай. Так ти слухай. Так я тобі кажу, іди звідси, чоловік. Якого, блядь, звонка, блядь, з небесної канцелярії, блядь. Звонка він, блядь, жде. Ти в прошлий раз тоже здав звінка, пока мене, блядь, дома не було, вимкнули воду, блядь, відрізали. Та ви, блядь, як... Ну ти розумієш, що ви як криси працюєте, блядь, Ви приїхали прошлим разом, блядь, вимкнули воду і з'їбнули, блядь. Відрізали трубу, блядь. По наряду тобі приїдуть хату розвалять і скажуть, блядь, що по наряду, блядь. Приїдуть розвалять по наряду. Давай, їжджайте блядь. Чуєш, що я кажу? Їдьте, давайте звідси, блядь. Що ви, блядь, тут стоїте, блядь? Як засватані, блядь. Ну так а что не спорю? Так ты сам, бля, спецом, блядь, лезешь, блядь, не спорю, блядь. Стоишь, блядь. У меня такая. Та, у тебя работа, блядь, пидорастическая, понял, блядь. Ебаться работа, в душу, блядь. Так а что, значит, ты пидорас, если ты, пидорас, на пидорас... А, шо, ты на пидоросике. Работа, а что так, ты на, работа, на пидористической работе работаешь, блядь? Так какая работа? На На педоростической работе работают пидорасы. Нормальные люди там, блядь, не работают. Ты что, не понимаешь, блядь? Логика отсутствует, блядь. Нормальный человек, там, где пидоры работают, не может пойти, блядь. Да, так как том, блядь, -то как -то о чём, блядь. Пидоры, блядь, это о чем, блядь? Я тебе еще раз объясняю, там где работают, сука, пидорасы, там нормальные люди не работают. Не работает, люди работают. Где, блядь, нормальные люди работают? Так нормальные люди, блядь, они по-людски поступают, они по-скотски, блядь. А ты, блядь, пришел, блядь, ты видишь, блядь, что на улице? Ты видишь, что на улице? Мороз, блядь. Шо? Что правильно? Ну что правильно? Вот скажи, что правильного. Тебя... Ну что правильно? ты мне ты не объяснишь, да. потому что я тебя не пойму. Да, ты меня не понимаешь, Конечно, понимаешь. потому что ты пришел как сука оккупант воду отключать. Ты что, блядь? Ебанулся? Одни пидорасы стреляют, другие свет отключают, третьи воду, блядь, вы что, ебанулись? Вы ебанулись, мужики, блядь. Я говорю, блядь, одни пидорасы стреляют, другие отключают воду, третьи сука газ, блядь, ты че пришел сюда? Ты чё сюда пришел? Ты можешь объяснить, блядь? Да, Чего? Хотел... Кто тебя звал здесь, кто живет? Тебя кто-то звал? Юра, ты звал? Кто тебя звал? Кто-то из людей, которые вышли, тебя звали. Так и все, собрался езжать давай. Ну давай, собрался езжать. Ну что ты тут стоишь, блядь, муроводишь? А что ты, блядь, делаешь? Ты что делаешь? Я стою здесь. Чего ты тут стоишь? Что я здесь стою. Чего ты тут стоишь? Здесь ты, здесь тут а мне здесь ты тут живешь или что? Ты тут живешь, блядь? Ты тут живешь, я спрашиваю? Я здесь не живу. Я здесь а чего ты стоишь? А мне хорошо здесь стоять. Ты окупант, блядь, ты воду отключаешь, я сука, не ходишь не у людей, блядь. Шкура, блядь, вы, сука, будете висеть на столбах, когда люди е... психанут. Да ты первый, блядь, будешь висеть, потому что ты, блядь, воду отключаешь, блядь, людям, блядь. Понял, блядь, ты бессовестная, сука, скотина, блядь. В нахуй отсюда давай. Заебали вы уже нахуй весь, сука, город. Одни пидорасы свет отключают, другие пидорасы воду отключают. Третьи пидорасы газ отключают, блядь. Думаете, меня приятного... Да приятно, если бы тебе не было приятно, ты бы этого не делал, блядь, понятно тебе? Это я, да это не объяснение, ты и я, бля, тебе написали бумажку, ты тот, блядь, осел, блядь, баный ходишь с этой бумажкой. Да какое у него может быть открывание нахуй? У одного и у второго и у третьего. Зарплата, блядь. Главный хуй, блядь. В журнале Перец, блядь. Сука, заебали уже. Да они никто, они не могут вообще в априори никому воду отрезать, потому что они частная контора, блядь. Они к трубам, к воде, к свету не имеют никакого отношения. Да им насрать на, на детей, на людей в целом, блядь, вообще. Смотрите, я, мой сын... Давайте едьте, блядь, правильно делайте. Я что тебе, блядь, караулить должен стоять? Правильно делайте, блядь. Нет, это нельзя. Хуя ли? Я говоришь, тебе должен, тебя. блядь, говорить, правильно я делаю или нет? Ты, блядь, человек сам должен понимать, что ты делаешь. Нет, да он ничего и не даст. Кому он даст, блядь, оккупант? Что он может, блядь, дать? Бумажку, это блядь. охуели, блядь, вообще, блядь, в стране, блядь, сука, война, ты, блядь, ходишь, блядь, рассказываешь тут людям, блядь, я, я, я. Что я, блядь? На да нахуй, кто такая Михайловская это? Кто такая Михайловская? Объясни, Ребят, кто такая Михайловская? Тебя, все, все, никто. А, да, блядь, вот именно та Михайловская и им подобные, они никто, понятно, Иди блядь? они да, мне не надо идти, блядь, здесь люди, блядь, управляют, блядь, они Михайловская. Что они, блядь, трубы сюда проводили? Они шо, блядь, воду, блядь, сука, вырабатывают? Откуда у них трубы и вода? Так если ты не знаешь, мужик, так не надо, блядь, идти туда и делать то, что ты, блядь, не должен делать. Понятно тебе? А ты, блядь, иди, я тебе рассказывал, я тебе не рассказывал, я тебе ставлю в известность, блядь. Что, блядь, да? Слушай, вали нахуй отсюда. Ты что, блядь, сука, русский язык не понимаешь? Я понимаю. Так, блядь, я тебе на русском сказал, вали нахуй отсюда. Ребята, домой, съебался я. нахуй отсюда. Съебался нахуй, нахуй, блядь. Я говорю, съебался нахуй. Ты главный здесь, блядь, дирижер, блядь. Ты, блядь, здесь главный у них. Я у них не главный. А кто ты, блядь, такой вообще? Ты кто? Я? Да, ты. Начальник, что, Начальник, блядь, залезь нахуй и пиздуй, начальник, своим начальник я не пиздую, И скажи, блядь, что идут они нахуй вместе с тобой, ясно? Вот скажи. Тебе, блядь, понятно. Ты я ты говорю, что, еще блядь, раз, блядь, приедешь больше хую едете отсюда на этой драндулетке, блядь. блядь. Да, блядь, ты что, сомневаешься? Ты сомневаешься, блядь? Я, не я не сомневаюсь, тебе сомневаюсь. уже раз по людски летом, блядь, предупредил осенью, блядь. Ну, и шо? Хуй пачко, шо, блядь, ты нихуя не понял, блядь. А теперь, блядь, нахуй ты поймешь, блядь. Да нихуя хорошего нема, дядя. Те хуи тебя не спасут, которые тебе бумажки пишут. Тебе ясно? Я говорю, те хуи ну, не за тебя, за твою шкуру думать ну, не буду, ты, ты им ну, нахуй ну, не нужен. Шкура, Это твой хуй ты за себя подумаешь, я где ты за себя подумаешь? Себя знаю, я где я знаю, я где я ты за себя знаешь? Ты, блядь, скот, сука, бессовестный. Что ты, блядь, сука, знаешь? Человек, ты, блядь, был бы знаю. нормальный, я ты хуй бы сюда пришел, человек. понял? Блядь, вот... да, да что, блядь, что, блядь, что, блядь? Да мне похуй, что хочешь, то и делай, твой выбор, блядь. Я вижу, что ты, блядь, делаешь. Приехал как пидорас, оккупант, нахуй. Воду хочешь выключить. Вот что ты делаешь. Ты бессовестный, сука, скот, понимаешь, блядь? Просто, блядь, бессовестный. Да. никто не даст воду отключать, поэтому можете спокойно я садиться. Понимаю, и я что понимаю, что вы И дайте, пожалуйста, наряд. Так а что ты понимаешь, что ты понимаешь? Я тебе, блядь, еще там во дворе спрашивал, что ты понимаешь? Раз, на каком основании вы приехали? Что ты понимаешь? Наряд, на... Я хочу сфотографировать. Какого нарядом, блядь? Да? Не обязан там давать пока. Как ну это так это ты не обязан, не тогда езжай папа. отсюда, если да ты раз никому раз ничего раз. не обязан, понятно? блядь? Все, давай езжай отсюда. Езжай, езжай, давай, давай. Так а что правильно? Ну что правильно? Что правильно? Шо правильно? Я туда коляску, ты же тут поставь, живешь, блядь, в этом городе. Что правильного? И у меня там ребенок будет лежать кричать. Ну посмотри, блядь, ты пиздец, ты такой, блядь, я понимаю, вообще, я по смазу. Где ты палуба? за людей, если а ты а пришел в воду ты воду резать? Я то квартире, пожар, Где? Я Кто ты, а а ты так думаешь? Это так, я так хочу, думаешь ты? Это так думаешь ты? Я говорю, это так думаешь ты? У меня уже есть одно письмо, которое я писала в водоканал. Я не соединю то письмо, но этот наряд. И пойду в прокуратуру. Я вообще не знаю. Нет, да, я... Дядя, по таким, О, как да, ты, да. составляют списки со всех структур, блядь. Начиная с водоканала, блядь, и заканчивая, блядь, ЖЭКом. Запомни, составляются списки. С вот с такими людьми, блядь, которые ходят, отключают свет, блядь, газ, воду, блядь. Вот что, наряд. блядь. Спросите, ну, вот. вот, значит, вы мне только что показали, дайте сюда. Я сейчас буду ездить. У меня выходной день. Короче, давай, езжай.